можно ли сделать сосательные конфеты с эфирными маслами. С вами Наталья Машникова, практикующий аромаконсультант, и сегодня я поделюсь своим простым довольно-таки рецептом, как сделать такие сосательные конфеты. Вам понадобится кокосовое масло, твердое пищевое кокосовое масло, мед, либо какие-то заменяющие его, например, кленовый сироп, там, сироп топинамбура, то есть то, что вы используете, например, вместо меда. Вам понадобятся определенные эфирные масла, формочки для заморозки. И да, на этом, наверное, все. Что мы с вами делаем? Мы берем твердое кокосовое масло. Сколько взять масла будет зависеть от того, какое количество сосательных конфет вы будете делать. Я обычно беру 2 больших столовые такие ложки из банки, да, зачерпываю кокосового масла. Эти 2 столовые ложки я топлю на водяной бане. Как только кокосовое масло растопилось, я туда добавляю 1 столовую ложку жидкого меда. Даю всему немножко подостыть, перемешивая. Как только начинает происходить процесс загустения кокосового масла, я туда добавляю эфирные масла. Эфирные масла я буду добавлять в зависимости от задач, которые я перед собой ставлю. Например, если мне нужны сосательные конфеты, которые будут бороться с вирусами, поддерживать наш иммунитет, то я, как правило, выбираю эфирную смесь Ангард. На 2 столовые ложки такого кокосового масла я добавляю до 5-6 капель смеси Ангарда. Все зависит от того, кто это будут использовать, взрослые либо дети. Далее, если я хочу облегчить симптоматику в горле, например, у меня сильный кашель, и мне необходимо снять вот это першение в горле, то я туда могу добавить эфирное масло мяты перечной, хотя Ангард здесь тоже прекрасно справляется. Если вам нужны сосательные конфеты с отхаркивающим эффектом, то мы можем в эти 2 столовые ложки добавить, например, эфирное масло фенхеля, либо эфирное масло розмарина. Фенхеля мы можем добавить до 5 капель на 2 столовые, розмарина до 4-5 капель. То есть выбирайте то, что вам нравится. Если у вас пропал голос, то вы можете в это кокосовое масло добавить, например, эфирное масло имбиря, достаточно 3-4 капель, либо эфирное масло куркумы, тоже до 5 капель. Поэтому выбирайте то, что вам надо. Можно смиксовать, да, можно смиксовать какие-то эфирные масла и получить двойной эффект. Здесь вы экспериментируете и пробуйте сами. Затем мы это все тщательно перемешиваем деревянной шпажкой и разливаем по формочкам. Это идеально, чтобы это были силиконовые формочки, их проще выковыривать потом, да, когда мы будем доставать. Глубина, форма формочек, все зависит от вашего воображения, от того, что у вас есть под рукой. Я обычно беру самые стандартные формочки, которые использую для приготовления льда в морозилке, и просто их заливаю вот тем самым растопленным кокосовым маслом и убираю все это в холодильник. Достаточно убрать просто в холодильнике, не хранить в морозильнике, потому что кокосовое масло при температуре близкой к нулю уже затвердевает. И затем, когда мне необходимы такие сосательные конфеты, я их просто достаю и применяю. Если конфета получается очень большая, например, мы ее хотим дать ребенку, мы ее просто можем разделить на части. Такие конфеты мы можем использовать от 3 до 5 раз в день, курсом где-то неделю. Все зависит опять от того состояния, от тех задач, которые вы ставите перед собой. Самое главное, обязательно помните, что эфирные масла должны быть чистого терапевтического класса, они должны быть пищевые, только тогда вы получите правильный прогнозируемый результат. Если вы не знаете, где их взять, обязательно спросите у меня, я вам расскажу. Да, и кстати, кто-то спрашивал у меня про леденцы, можно ли леденцы, вот те самые сосательные леденцы на палочке, делать с эфирными маслами. Можно. Вы берете любой рецепт из интернета, как приготовить те самые петушки, либо сосалки, либо сосательные конфеты на палочке, готовите по рецептуре, и как только происходит процесс остывания, то вы в эту жидкость, которая еще не затвердела, да, потому что сахар быстро твердеет, когда остывает, вы добавляете туда эфирное масло. И самое идеальное из моей практики: на такие палочки, на такие сосательные петушки подходит эфирное масло
эфирная смесь ангард, они получаются, довольно-таки интересный вкус, вот сладость плюс ангард, либо эфирные масла цитрусовых, тоже очень хорошо туда заходят. И что, какой еще? И корица, да, 1-2 капельки корицы тоже сделают ваши сахарные петушки не только вкусными, но и полезными. Хотя здесь вопрос очень спорный, потому что сахарный петушок — это все-таки огромное количество сахара, и я такой вариант не очень люблю давать детям. Мне больше нравятся сосательные конфеты с кокосовым маслом и медом. Надеюсь, рецепт был полезен. Есть вопросы — задавайте, а видео сохраняйте себе, чтобы не потерять.